Друзья, всех приветствую на своем канале, рад всех видеть. В общем, сегодня мы поговорим о такой проблеме, как скрипящая крышка багажника на Ниве. Эту проблему испытывают владельцы Нив, выпущенных до 2024 года, потому что с 2024 года уже идут петли замка багажника нового образца, которые не скрипят. И сегодня мы займемся устранением данной проблемы. Я приобрел петлю 2024 года, точно такая же, как у Саши, устанавливается уже с завода. И сегодня мы займемся ее заменой и посмотрим, уйдет скрип или нет. Приобрел я вот такую вот петлю крышки багажника нового образца. Она идет на Нивах с 2024 года. Точно такая же петля стоит у Саши, и у него абсолютно отсутствует скрип при езде по неровностям. Моя же петля скрипит так, что уши в трубочку сворачиваются, и будем сейчас все это дело менять. А, собственно, в чем вся фишка, почему ничего не скрипит? Здесь вот такие вот резиновые уплотнения находятся. Соответственно, замок между ними фиксируется, и когда он болтается, никаких железных скрипов, звуков не происходит. А вот это вот старого образца петля, которая сейчас стоит у меня, и, соответственно, у нее этих упоров нету. Из-за этого замок сильно скрипит. Обивка крышки багажника по периметру держится на куче саморезов, то есть их просто выкручиваем, и она вытаскивается. Далее нам потребуется открутить вот эти вот гайки. Наживил я уже новую петлю, она вот здесь регулируется, лево-право выставляете, ну, соответственно, чтобы попадала вот сюда вот в замок. Теперь проверяем, чтобы все работало, все закрывалось. Все четко закрыто. Поскольку эта петля несколько шире, вот это место не подходит. Соответственно, нужно купить либо новую вот эту пластиковую обшивку тоже от Нивы 2024 года, либо здесь сделать вырез. Отрезал я вот здесь вот уголочек пластика. Вот так вот это выглядело. Сейчас здесь наждаком пройду и, наверное, опалю горелкой, чтобы скрыть вот эти все зазубрины. Так, все, пластик установил. Здесь вот такая вот щель будет, соответственно, от разреза. Вот эта пластмасска стоит, ну, наверное, 1000, может быть, 2000 рублей. Ради того, чтобы не было вот этого, покупать ее, ну, я смысла, по крайней мере, не вижу. Вот, замок не стучит, не бренчит, не скрипит. Это очень сильно радует. Когда будете ставить, обратите внимание, здесь нужно под кантик, потому что я сначала прикрутил сверху, пришлось заново все перекручивать. И еще есть в продаже, вот их называют бесшумные замки, там идет такая переходная пластина, другой замок. Это все лажа, потому что вот это все завод, а вот это будет не завод. И вот эти якобы бесшумные замки, вы их когда закрываете, они, ну, там есть два режима защелкивания, первый и второй, они только до первого доходят, то есть ее можно будет вырвать, если усилия приложить. То есть вот заводское решение, заводской замок, все по заводскому, за исключением вот этой щели, но она, не сказать, что выглядит прям ужасно, если о ней не знать, думаю, даже не заметить. Единственный минус у этого замка, точно так же, как и у Саши, он при легком толчке не закрывается, то есть его нужно вуздать. Вот, теперь закрылся. Кстати, если кто заметил, у меня убран задний стоп-сигнал, с ним обзорность гораздо лучше, ну и эстетический вид, как по мне. А ты гуляй, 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 душа вольная. А ты гуляй, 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 душа вольная моя. А ты гуляй, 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 но будь свободная, но будь свободная. Не нужны твои признания, не нужны твои подарки, нет, ничего не хочу. И лишь напрасно слезы лила, я ведь так сильно... Так, друзья, мы с Саньком купили вот такой вот манометр механический, чтобы не запариваться по батарейкам. Поехали кататься. Саша, всем привет. Сейчас попробуем стравиться, посмотрим, какая разница будет. На самом деле очень лень этим заниматься, но... Ради видоса можно. Да. А то нам все советуют. Мы вот тут едем,
ну, как бы очень-очень долго пробиваем. Сейчас попробуем стравить до единички, наверное, да? Да, да. И посмотрим, насколько эффективнее поедет машина. Так, ну все, Саша стравился до единицы. Пробуем грести. Она как будто прыгает меньше. Сейчас спросил у Саши, как вообще идет. Говорит, как будто получше. Но это давление единица, возможно, если стравить меньше, пойдет еще чуть получше. Русские. Один хер напишут, долбоебы ездить не умеете. В общем, мы проехали маршрут, пришли с Сашей к выводу о том, что все-таки стравка работает, и, вероятно, если бы мы сдули еще до 0,7, она бы еще чуть лучше поехала. Да. Но главное поймать предел, где разуться можно. Да, я до единички стравился, потому что никогда не травился. И вот этот предел я не знаю. Там писали типа 0,8 можно спокойно. Там понял, там по градации писали до 0,4. Да. Не, ну на гражданской резине точно там типа меньше 0,8, скорее всего, не стоит. Вот, поэтому единичка. Но тем рабочая. Поехала классно, да, ей полегче стало. Она прям мяла под собой снег. А у тебя что как? Да по колее нормально за тобой. Но я в натяг, у меня резина шире, я не травился, Понятно. как бы я все равно пробивал, но также проехал. Ага. Вот, но, возможно, если бы колеи не было, может быть, сел. Ну вот я ехал, сколько? От 1500 до 2000, ну так, в натяг. То есть, если ты начинаешь рыть, она не едет никуда, а в натяг прям топчет под собой и хорошо. Я прям в 4,5 Не, ехал. вот я там наверху уже хорошо поехал, вот 1500-2000, она в натяг едет, и прям классно. Мы устроили тут небольшой такой привал. Как впечатление, Александр? Бомба, открыли сезон, так сказать. Главное, чтобы клещи сезон не открыли на нас. Развели костерчик, ну, мангальчик. Сейчас будем готовить мясо. Вот оно у нас замаринованное. Саня вчера мариновал. Ты что мариновал, что делал? Лук 1 к 1. Ну, типа 1 килограмм мяса, 1 килограмм лука. Айран, соль, перец, все. Огонь. Так, соответственно, взяли сок. Мы люди не пьющие, всем советуем. Огурчики, помидорчики, посуду, которая улетела, сейчас подымем. Соответственно, стульчики разложили, вот так вот запарковались. И обязательно пакет для мусора, потому что мы всегда за собой убираем. И всем рекомендуем за собой всегда убирать. Санек стравился. Я на 32-х. Санек тут опять ходил в обуви из детского мира. Как вам сегодняшние мясные изыски? Огонь. Так, все, мы уезжаем. После нас, как всегда, чисто. Только следы от костра. Больше ничего. Всегда за собой убирайте.